Национальная академия наук Республики Беларусь, где состоялось открытие крупнейшего научного форума «Крещение Руси в судьбах народов Беларуси, России и Украины. Выбор цивилизационного пути», собрала более 450 представителей академической, вузовской науки и общественности, церковных и государственных деятелей не только из стран-наследниц Киевской Руси, но и из Польши. Открыл международную конференцию митрополит Минский и Слуцкий Филарет, патриарший экзарх всей Беларуси. Христос воскресе! Тот факт, что крещение Руси, состоявшееся 1025 лет назад, стало ключевым событием истории славянских народов Восточной Европы, никто не оспаривает, отметил владыка Экзарх. Но в нынешнее время, когда православная идентичность наших народов ставится под сомнение, важно помнить, что, утратив ее, мы потеряем самих себя. Весьма важно, чтобы народы Беларуси, России и Украины, будучи наследниками идеалов Святой Руси, помнили день своего крещения, чтобы они явственно ощущали причастность к этому великому факту своей истории. Помнить событие, которое состоялось 1025 лет назад на берегах Днепра, славянский мир заставляет сама геополитическая и цивилизационная обстановка, уверен профессор Белгосуниверситета Иван Чарота. Смена ориентиров с христианских на потребительские ценности из традиционных на розово-голубые обернется не европеизацией, а просто скатыванием с исторической арены. Для нас, белорусов, это имеет особое значение в связи с тем, что мы должны вспомнить или должны напомнить себе и помнить, не забывая о том, что есть единая Святая Русь, что мы белорусы, не белоевропейцы, не белоамериканцы, а мы белорусы, и то, что мы православный народ. О том, что белорусская государственность еще со времен Полоцкого княжества строилась как христианская, свидетельствуют многие артефакты. Факсимильно воссозданное в издательстве Белорусского экзархата Полоцкое Евангелие XII века говорит о том, что в современной Беларуси своими корнями дорожат. Вице-премьер Анатолий Тозик отметил, что конференция дает возможность обратиться к богатому историко-культурному наследию. Как историк и гражданин, не как чиновник, да? Вот без этого невозможно воспитать патриота, так? Невозможно сплотить нацию. Вот на этом мы видим, что мы одна из древнейших и культурнейших наций Европы. И это очень важно, чтобы не только вот узкий круг, чтобы многие видели. Посмотрите, 12 век, трудно переоценить. Это то, что сформировало нас, или, скажем, один из важнейших элементов, компонентов, которые сформировали нас в нацию. Вице-премьер Анатолий Тозик зачитал на открытии форума приветственное слово президента Республики Беларусь. Приветствия его участникам пришли также от святейшего патриарха Кирилла и блаженнейшего митрополита Киевского и вся Украины Владимира. Напомним, в конце июля, начале августа в России, Украине и Беларуси состоятся празднества в честь 1025-летия крещения Руси. Венцом торжеств в Беларуси станет литургия под открытым небом в Минске, которую возглавит 29 июля святейший патриарх Московский и вся Руси Кирилл в сослужении представителей братских поместных православных церквей. Восточноевропейское бюро телеканала «Союз», Беларусь, Минск.